Хотела вам показать, какой я пользуюсь зубной пастой. Это наш корень Energy. Природная профилактическая зубная паста. Она натуральная, у нас идет на 98,3%. Зубная паста уже идет с пихтовым соком. Предназначена эта пасточка для комплексной защиты, поддержания здоровья и полости рта. Компоненты тут только природные идут, которые повышают нам местный иммунитет, укрепляют, тонизируют и еще также снижают кровоточивость десен. Сейчас я вам покажу, какая она по цвету. По цвету идет вот такая вот. Пахнет пихтовым действительно соком. Вот этим пихточкой приятная. Что снижает кровоточивость десен, по ней очень много отзывов.